Так, всем привет! Девчонки, хотелось бы показать вам, как отмывают посуду наши посудомоечные таблеточки. Home Clean серия от Essence. 60 таблеток в коробочке. Это моя вторая коробка. Хватает надолго. Они очень экономичные. Я использую половинку, потому что мне не половинки достаточно. У меня маленькая посудомойка. И они очень экономичные и очень безопасные. Как для природы, так и для человека. Экологически безопасные. Ложечки. Идеально чистые. Смотрите, какая красота. Никаких разводов. Все идеально чисто.